Политик российский или международный, который обзывает его, который критикует его, Путин не разговаривает с такими людьми. И так как Зеленский очень много говорил в разные годы и сейчас продолжает говорить, выдвигать обвинения против Путина, я думаю, для Путина это невозможно. Поэтому это было заблуждение ждать, что Путин вообще согласен разговаривать с Зеленским. Прямые переговоры. Причем, подчеркну, без всяких предварительных. Конечно, не хочет прекращать огонь, но он не хочет выглядеть человеком, который виноват в том, что огонь не прекращается. Поэтому он находит все новые и новые способы убедить Трампа, что переговоры имеет смысл продолжать. Как долго эта игра будет длиться, я не очень понимаю, но совершенно очевидно, что Путин не заинтересован в прекращении огня, потому что его цели в войне не достигнуты. Я не думаю, что Европа может ввести какие-то новые санкции, которые действительно напугают Путина. Скорее всего, Путин не боится этих санкций, и угроза приехать в Стамбул, иначе его санкции для него не является угрозой. Наоборот, мне кажется, что он как раз-таки и не рассматривал вариант ехать в Стамбул, во многом потому, что это выглядело как выполнить желание Украины и Европы. Говорит, это не новые переговоры, это просто следующий этап переговоров в Стамбуле, которые Запад и Украина прервали. Для него это очень важно демонстрировать не то, что я уже про это говорил, что он поддается давлению и потому идет на переговоры. Он говорит, нет, я продолжаю свою линию, это вы наконец-то согласились, что в 2022 году надо было подписывать мирное соглашение на тех условиях, которые предлагал Путин тогда.